Курск бомбята, Путин теряет офицеров и остатки реальности. Война в разгаре, у Трампа не теряют, но откладывают финальное решение. Лукашенко этого не переживет, теряя остатки разума. Главные новости дня не растеряем, а соберем и расскажем здесь и сейчас. Вы ждали, я пришла. Это программа «20 минут». Я Ирина Узлова. Впереди планеты всей во всех смыслах этого слова. Впервые в истории шесть ракет одним махом. Украинские пилоты в 16 во время массированной атаки армии страны-агрессора РФ в декабре 2024 года впервые в истории применения такого истребителя за один боевой вылет уничтожил шесть крылатых ракет противника. Об этом рассказал начальник управления коммуникацией командования воздушных сил ВСУ Юрий Игнат. По его словам, боевой эпизод произошел 13 декабря прошлого года, когда армия РФ устроила очередную ракетно-дроновую атаку по городам Украины. В частности, использовалось 94 крылатые ракеты воздушного, морского и наземного базирования. Именно тогда украинскому пилоту истребителя F-16 удалось сбить 6 крылатых ракет, причем 2 из них из авиационной пушки. Сам пилот рассказывает, что вражеские ракеты имели средства Тест индивидуальной защиты. Прицел у АФОК достаточно мощный, если цель уже в прицеле, то даже под воздействием РЭП она уже никуда не денется с радара бортовой РЛС. Я подлетел на удобное для работы расстояние, захватил цели повторно, по очереди запустил ракеты и попал. Обе цели уничтожены, рассказал пилот. В том бою F-16 был оснащен четырьмя авиационными ракетами класса «Воздух-воздух» среднего и ближнего радиуса действия. Первым пилот использовал ракеты с большей дальностью, затем ему пришлось сблизиться с целями на дистанцию до двух миль. Это около 3,2 километра. Чтобы как можно точнее применить ракеты уже малого радиуса. Как рассказывает Игнат, потом пилот получил от начальства команду выйти в зону дежурства, чтобы дать отработать по вражеским целям собрату на истребителе Су-27. Однако офицер заметил, что на его курс вышла еще одна вражеская ракетная цель и в этот момент из вооружения на F 16 его распоряжении с боекомплектом осталась лишь скорострельная авиационная пушка. Сделал все, как учили инструкторы в ША. Так отрабатывал на тренажере несколько очередей с пушки и взрыв потом еще один повторная детонация подумал я сказал офицер но по его словам как оказалось по результатам объективного контроля сбитых ракет было две летели это и рядом друг от друга подытожил офицер вот эта история действительно поражает а впрочем как и следующая она тоже из разряда впервые в истории удивительная рядом. А ты налей и отойди, а ты выпей и подумай, что защитил себя на все 100, ну а точнее где-то на 5-6 Градусов. На Белгородщине нашли воистину поразительный, внушительный, невероятный способ защитить своих граждан от постоянных обстрелов. Последствий войны, которую Путин привел на наши головы, в этот мир и на свою же некогда землю. Вашему вниманию укрытие, которого никогда не видел не то, что бед город, а весь мир. Если вы вдруг подумали о каких-то невероятных бетонных конструкциях и противоударных укрытиях, не торопитесь со столь поспешными выводами. Рецептура от всех бед и атак найдена, но другая вашему вниманию укрытие. Пиво. Укрытие. Но что-то пошло и здесь не так. На него, как и на остальные сопливые конструкции, построенные из какашек и палок на территории Белгородщины, почему-то тоже пожаловались местные жители издевательство какое-то, глядите, узрели в столь инновационном защитном шаге. Местная жительница осталась недовольна названием дизайна хмельного напитка, поэтому потребовала мэра Валентина Демидова разобраться в такой ситуации неблагодарная. Маркетинговое решение девушке почему-то не понравилось, поэтому она попросила наказать магазин. На жалобу мэр отреагировал, посоветовав обратиться в Роспотребнадзор. Девушку такой ответ не устроил. Она попросила Демидова самого принять меры или принять на душу. Вот обратитесь и наведите порядок. Или для вас это норма? Печатать этикетки на банках пива в виде мест, которые спасают тысячи жизней ежедневно, написала Белгородка в социальных сетях. Обиделась, наверное, что укрытие только за деньги защищает и явно не с первой банки. Ну да, что Путин на простых обывателей? Он на них чихал с высоты, нет, конечно, не своего роста, о кремлевских убитых стен. То ли дело его наемники, бесславные русские солдаты. Их-то бункерный точно в обиду не даст, в беде не оставит, на поталу выражений западному не кинет, защитит обманом, изменой, безбожным крестом. Зато с его инициалами. Так везде и выгравировали тот инициал, которому привел, в котором находится не только русский солдат, но и вся Россия. И начинается он на букву «П». И тут тоже не торопитесь с выводами «П» – Путин. Патриарх Кирилл, он же ФСБшник пряси осветил нательные кресты для воюющих в Украине. На некоторых из них инициалы Путина. Диктатор РФ попросил патриарха Кирилла осветить нательные крестики и иконки, которые, по его словам, он планирует передать подарок всем командующим, которые выполняют особо важные задачи в войне против Украины, говорится на сайте РПЦ. Раз уж иконы не помогли большие, так это верняк ситуацию исправит. Тизер, конечно же, нет, ведь у них нет ни Бога, ни побед. Отмывая, нет ни не грехи, а деньги, патриарх Кирилл заявил, что кресты, а также нательные иконочки с изображением святого равноапостольного великого князя Владимира основателя почему-то их государства, который, как утверждает Кирилл, является и небесным покровителем Путина, будет особенно вразумительно и приятно получить российским военнослужащим, убийцам. На сайте РПЦ отмечается, что на отдельных звеньях цепочки и крестах будут выгравированы инициалы российского президента. Как рассказал спикер Кремля Дмитрий Песков, Путин попросил патриарха осветить эти кресты и иконы и действительно передадут российским военным. В частности, их получит командующий группировками войск, которые выполняют особо важные задачи на территории Украины. Пусть носят так, вот, то уж точно все задачи провалят. А вот на Курщине рецепты защиты населения куда проще. На нет, как говорится, и наступления нет. Не смотрите вверх, это просто мы бомбим свою же сужу. Не смотрите вниз, это просто ВСУ возобновили наступление в Курской области. Но если никуда не глядеть и ни о чем не говорить, то, возможно, ничего и не происходит. Какие такие последствия на земле? Мы не мы, Курщина уже не наша и вообще не гражданского, скудного русского ума дела лезть в дела военные. Власти РФ как центральные, так и в регионах решили проигнорировать и не заметить возобновившееся наступление украинских войск в Курской области, обратил внимание, российский оппозиционный ресурс можем объяснить. В то же время так называемые военные блогеры, вечно критикующие, ноющие, говорящие, к слову, таки неприятную для российского военно-политического командования правду, призывают готовиться к продолжению натиска вооруженных сил Украины. Украинские части начали наступать на северо-восток от Сужи в направлении Большого Солдатского 5 января. Несмотря на атаки по нескольким направлениям с использованием тяжелой техники, Правительство Курской области на совещании в понедельник эту проблему не обсуждало. На повестке дня вопросы куда важнее подготовка к празднованию тысячелетия Курска в 2032 году. Их совсем не беспокоит вероятность того, что до 32 года самого Курска уже может и не быть. В рио курского губернатора Александр Хинштейн, в свою очередь, объявил, что не собирается комментировать ситуацию на фронте. По его мнению, оценки действиям российской армии со стороны гражданских лиц это неправильно и даже недопустимо. Публикация федеральных СМИ наступление Украины в Курской области, как отмечает, можем объяснить, превалируют одинаковые цитаты с сообщения Минобороны. Там, напомню, всегда все пресекают, даже если пожары выше неба и потери выше крыши. Военное ведомство РФ утверждает, решительными действиями подразделений группировки «Войс Север» при поддержке авиации и артиллерии попытка прорыва ВС конечно же, пресечена. Основные силы противника нас с вами уничтожены на поступок Хута Рубертин. Не иначе, как провалом действия ВСУ назвал кремлевский политолог Сережа Марков. Это наступление Зеленский Трампу на стол не положит, уверен он. Ждем, будут ли у Зеленского и Сырского еще попытки сделать доклад на стол Трампу ценой жизни сладот ВСУ. Доклад сегодня провалился, написал он, тот еще знаток. Журналисты обратили внимание, что августовскую операцию украинских войск по прорыву в Курской области российские пропагандисты точно так же крестили провалом. Но что того сил обороны Украины и ныне там? Шестой месяц уже как? При этом за инкоры восприняли атаку вооруженных сил Украины куда серьезнее. Например, Настя Кашеварова признала, что украинцы не жалеют солдат, технику и пруд вовсю. Выбрали время для контрнаступления самое то. У всех праздники. Какая тут война? До 10-го мы в разгуле. Намекнула Кашеварова на бездействие российских властей. Настенька, какого 10-го? Они до 32-го в разгуле. И не числа а года. Пропагандисты считают, что атаки Украины в Курщине могут быть отвлекающим маневром. Рыбарь сообщил о сосредоточении в приграничной Сумской области крупной ударной группировки ВСУ, которая и осуществит главное наступление, но на другом направлении. Вторые сутки в Курской области идут ожесточенные бои. Украинские войска наступают в районе Бердина с целью выйти к трассе, ведущей на Большое Солдатское оттуда через развязку Суджанского кольца к дороге на Курчатов пишет обеспокоенно Варгонза. Как утверждает телеграм-канал «Архангел» спецназа, так как участвовали шесть украинских боевых бронемашин, дополнительные силы ВСУ, сосредоточены в селе Русская Поречная. Противник откатился и купит силы, отмечает канал. Лишь за воскресенье ВСУ смогли продвинуться на 2,7 километра вглубь Курской области. Институт изучения войны показал карту, согласно которой украинские войска заняли южную часть Бердина и дошли до дороги, соединяющей это село с поселком Новосотницкий. Из анализа СВИ можно сделать вывод, что Воскресенье воскресенья ВСУ усилили натиск как минимум в двух районах главного выступа в Курской области в районе Никольского и Александрии, к северу от Малой Локни и к северу от Русской Конопельки, восточнее Суджи. Аналитик Ян Матвеев, частый гость моих эфиров, написал, что РФ устроила авианолет на свой же город Суджа. Утверждается, что использовано ФАП-3000, но по мощности взрыва скорее это ФАП-1500 все же. Однако зафиксируем бомбардировки Суджи со стороны РФ начались. До этого Матвееву подобных кадров, да еще четко обозначенных как российский удар, не Попадалось, сообщил он, выложив кадры с несколькими взрывами посреди города. В самом же российском Купо Курске пока еще Курске, 5 января был атакован важный военный объект, сообщил руководитель Центра противодействия дезинформации пресс-НБО Украины Андрей Коваленко. Подробности он не привел, но опубликовал видео, которое, как видим, говорит еще более красноречиво. На нем зафиксированы взрывы в Курске вечером 5 декабря примерно в 20.00 по местному времени. Именно в тот вечер российские паблики и писали об атаки дронов на Курск. В пух и прах бомбим и военные объекты, и военные субъекты врага и его помощников. В Курской области бойцы ССО уничтожили группу военных КНДР. Среди них мог быть и офицер. Операторы 8-го полка сил специальных операций Вооруженных сил Украины уничтожили 13 военнослужащих Северной Кореи в Курской области РФ. Пятеро северокорейских военных погибли в стрелковом бою, остальные поражены с помощью дронов. После боя операторы СССР провели осмотр тел военных календарей и их личных документов. У одного из них был автомат с коллиматорным прицелом, китайско-российская радиостанция «Азарт» и детектор дронов, а также удостоверение, отличающееся от обычного военного билета. Найденные вещи могут свидетельствовать о его принадлежности к офицерскому составу. Говорится в сообщении, в частности, северокорейский военный имел при себе письмецо обращения к партии, добавили в ССО. Это далеко не первые и не последние потери россиян на Курщине. На самом деле они ошеломляющие, и наши цели достигают там успехов. За пять месяцев с начала курской операции общие потери врага составили более 38 тысяч. Из них около 15 на веки вечные отправились в известный нам бенд «Груз-200. Мы вместе». О результативности Курской СВО за 5 месяцев отчитались в украинском генштабе. Там отметили, что Курская операция стала очередным этапом противостояния российской агрессии и борьбы за независимость нашего государства. Россияне бросали туда все. Звали на помощь всех. Северную Корею. Бросали всю имеющуюся технику. Но и это помогло, как мертвым припарка. Вражеские потери в технике в генштабе оценили так на курсе направлении 104 танка россиян 575 боевых бронированных машин 1104 единицы автомобильной техники 330 артиллерийских систем 12 РСЗО 12 средств ПВО 1 самолет 3 вертолета 859 беспилотников 32 единицы специальной техники и это мы еще не начинали кроме того за время курской операции украинские военные взяли в плен 860 российских оккупантов, существенно пополнив обменный фонд. Это и дало возможность освободить сотни украинских защитников, которые находились в российских тюрьмах. Курская операция преследовала цель не допустить наступления врага в РГА Сумской области и создания буферной зоны. Операция заставила российских оккупантов перебрасывать значительные ресурсы в Курскую область, ослабляя их позиции на других направлениях фронта. Захватчики стянули туда одни из самых боеспособных подразделений воздушно-десантных войск, морской пехоты и спецназначения. Также Россия была вынуждена срочно просить помощи у Северной Кореи, которая направила в РФ почти 12 тысяч своих солдат. Около четырех тысяч из них уже ликвидированы, а часть подразделений потеряла боеспособность. В ходе операции украинские силы взяли в плен 860 российских военных, существенно пополнив обменный фонд. Это позволило вернуть домой сотни украинских защитников, находившихся в российских тюрьмах. За проявленные героизм и успешные действия во время Курской операции государственными наградами отмечено более двух тысяч украинских военнослужащих. Следующий на утилизацию северокорейские коксаны Ким Чен Ин подарил, но это ненадолго. У оккупантов на фронте появились северокорейские САУ КАКСАН, о получении которых начали говорить еще в октябре 2024 -го. В сеть выложили первое видео с самоходной артиллерийской установкой М-1978 КАКСАН на фронтах российско-украинской войны. На него обратил внимание военно-технический портал Defense Express. На видео хорошо заметно, что речь идет именно о северокорейской САУ. Ким Чен Ин подарил корейской артиллерии, говорит голос за кадром. Со своей стороны отметим, что передача России самоходных артиллерийских установок М-1978 Активно говорят, уже несколько месяцев ранее в сеть выложили фото, которые демонстрировали, как северокорейские коксаны транспортируют по железной дороге через территорию РФ. Оречник 2.0 – версия северокорейская, но это хотя бы существует. КНДР также заявила об успешном запуске новой гиперзвуковой ракеты. Государственное информагентство Северной Кореи утверждает, что ракета в 12 раз превысила скорость звука и максимально достигла высоты 99,8 километров. Она якобы попала в заданную цель – в 1500 километрах от места пуска. Это был первый ракетный запуск Северной Кореи с 5 ноября. Он совпал с визитом в Южную Корею госсекретаря США Антони Блинкина. За запуском ракеты наблюдал сам Ким Чен Ын, который утверждает, что та способна нанести сильный военный удар по противникам, эффективно преодолев любую систему ПРО в мире. Где-то мы это уже слышали, но там еще не видели. На самом деле Новый год приносит куда больше подарков и надежд президенту Украины Владимиру Зеленскому, чем Владимиру Путину, который, возможно, и был блестящим шпионом. Конечно же, нет. Но сейчас проявляет себя как ужасный командующий. Он забыл или, что более вероятно, даже не знает о принципах ведения войны. Особенно о тех, которые предусматривают необходимость закреплять успех а не неудачу. Об этом пишет издание The Telegraph. отмечает, Украина унизила Путина за неделю до инаугурации Трампа. Российский фронт под Курском выглядит очень шатким, и ВСУ вместо того, чтобы просто удержаться, могут добиться успехов. Ставки растут с обеих сторон войны. Путин был унижен в Сирии и в Москве убийством ключевого генерала Кириллова. Диктатор заявил, что к Рождеству вернет себе священную землю России в Курской области, эффектно взятую украинскими войсками еще прошлым летом. Но это выглядит как еще один психологический удар по его диктатуре. Курская область вполне может стать началом конца для Путина в 2025 году, как это было для Гитлера в 1943-м, считает автор материала Хамиш де Бреттенгартен. Россия действительно может не пережить удара по Курщине. Анализирует разноаспектную болезненность контрнаступления ВСУ в нашем эфире генерал армии, экс-глава службы внешней разведки Украины Николай Маламуш. Удар ВСУ по Курщине – альтернатива, которую не ожидал враг. А теперь в том секторе они думают, что имеют преимущество не только в живой силе и технике, но и в стратегии, Путин ежедневно контролирует ход этой операции. Он уже ставил несколько сроков. До 1 января, до 7 января, а теперь уже до 20 января. Все, чтобы оттеснить наши войска. Они предусматривали наступление на Сумщину, а мы ударили по Курщине, уничтожили большую группировку, создали буферную зону. У Путина был шок. По такой же схеме, но более локально, мы нанесли удар по врагу, и теперь он этого не ожидал. Это такая же тактика, только в меньшем масштабе. Там действуют мобильные наши структуры. Они не дают врагу сконцентрировать свои усилия на конкретных направлениях. Они не могут окружить наши войска. Поэтому эта операция дает ощутимые результаты. Мы используем новейшее вооружение, чтобы разбить врага на его территории, а он вынужден постоянно бросать новые резервы туда. Поэтому Курск может стать новым Сталинградом для России. К инаугурации Трампа могут произойти и новые сюрпризы, анализирует возобновление нашего наступления на Курщине военный историк Маркус Райснер. Новые наступательные действия сил обороны Украины в Курской области могут стать сигналом новоизбранному президенту США Дональду Трампу о том, что Киев необходимо поддержать. Вторая возможная цель – использование этих территорий для размена в рамках переговоров с агрессором России. Нельзя недооценивать важность наступления ВСУ на Курщине действительно и в парадигме будущего переговорного трека, советует политолог Олег Весны. Своим мнением делится в нашем эфире. Эти диваны эксперты каждый раз говорят, что это все закончится, что это ненужная операция, что лучше эти силы бросить на другое направление. Я с этим совершенно не согласен. Курская операция – это сундучок с многими отверстиями и другими сундучками. И все это – подарок для Путина. Эта серая моль выглядела еще более серой, когда отвечала россиянам об освобождении Курщины. Он вспомнил о ребятах, которых не хочет отправлять на смерть. Но он регулярно так делает. Также он так и не назвал даты освобождения. Раньше ведь называл даты постоянно. Он ими разбрасывался. В общем, он много о Курщине разговаривал значит, эта тема является болезненной для него, и решить он ее не может. Неужто близкрик Трампа провалился или просто США делают паузу в ожидании официального инструментария для решения вопросов как внутренней, так и внешней политики? Будущий спецпредставитель Дональда Трампа по вопросам российско-украинской войны Киткалок отложил ознакомительную поездку в Киеве и другие европейские столицы. Визит ожидается уже после инаугурации избранного президента США сообщило агентство Reuters. Причины ищут представители нашей политической и политологической элиты. Исполнительный директор Центра прикладных политических исследований Пента Александр Леонов в эфире Радио Невой предположил, что это связано с тем, что президент Украины Владимир Зеленский дал многочасовое эмоциональное интервью американскому подкастеру Лексу Фридману. Действительно, есть такая корреляция, потому что после интервью отложен визит. Но, кажется, Леонову главная причина в том, что фактически это признание, что близкий крик Дональда Трампа по Украине провалился. Это окончательное признание того, что решить проблему войны России против Украины за 24 часа просто невозможно. Эксперт был убежден, что Трампу до инаугурации захочется выйти на какой-то драфт соглашения перемирия, чтобы во время первой речи в должности об этом сказать. Но все указывает на то, что пока нет понимания, каким образом заставить Россию сесть за стол переговоров. Потому что российский диктатор Путин говорит вещи явно противоположные. И Путин фактически говорит о том, что ему нужна капитуляция Украины. И вот в этих условиях, очевидно, трудно как-то рассуждать о том, каким образом работать дальше. Если Путин будет и дальше отказываться от переговоров, то прогнозирует Леонов Трампу для давления придется подключать свои властные полномочия, которых у него пока нет, например, касающиеся санкций или цен на нефть. Сто процентов будущая администрация США действительно размышляет над инструментарием принуждения России к миру, и он есть. Разнообразные причины отложенного визита озвучивает в эксклюзивном разговоре с нами и советник главы офиса президента Украины Михаил Подоляк. Во-первых, в последних интервью президента он четко объяснил мотивацию России. Он объясняет, что простых решений не бывает, что мы уже три года находимся в состоянии войны. До этого еще было почти где-то 10 лет гибридной войны. Поэтому найти компромисс и быстро договориться не удастся. Администрация Трампа глубоко погружается в проблематику России и в миропорядок, который хочет установить Россия. То есть на силовое перераспределение влияния и перераспределение территорий. Готов ли цивилизованный мир к такому формату отношений? Конечно, что нет. Готова ли Россия уступить идею перестроить мир по своему вкусу, тоже нет поэтому надо искать инструменты принуждения об этом и говорит президент украины Россию нельзя просить с Россией нельзя договариваться на ее условиях Россию можно только принудить через силу только общая позиция союзников украины это увеличение милитарных поставок увеличение инвестиций в обороны и способности украины и наращивание санкционного давления. Всему свое время. Визит избранного Дональдом Трампом спецпредставителя по вопросам России и Украины генерала Кита Келлога в Киев состоится в свое время. Сейчас стороны работают над определением временных рамок. Так объясняет отложенность визита министр иностранных дел Украины Андрей Сибига. Мы рады всем визитам наших американских друзей. Это первая позиция. Вторая. Мы очень надеемся, что после инаугурации первые визиты уже назначенной новой администрации руководителей будут проходить именно в Украину, заявил Сибига. По его словам, для Украины визит Келлога является важным. Сейчас Команда МИД Украины находится в контакте с представителями Келлока, чтобы четко определить временные рамки для вояжа и наполнения его максимальным содержанием. Куда ехать первым делом и на кого давить посильнее? На самом деле ответы на эти вопросы до сих пор ищут в окружении Трампа. И каковы могут быть сценарии? Мы порассуждали с директором центра международных исследований Владимиром Дуповиком. В последнее время мы слышали много слухов об этом плане, из чего он состоит. А на самом деле плана пока нет. Возможно, его и не будет до того момента, пока не сформируется новая администрация Трампа. Она начнет работать, а ей нужно будет время, чтобы создать этот план. Затем они должны его проанализировать и только тогда дать на рассмотрение Москве и Киеву. Важно, какая реакция будет в обеих столицах, как там будут относиться к этому плану. Москва может отказаться, потому что ей надо будет больше. Нам может тоже не подойти, потому что придется много отдавать России. Тогда надо будет смотреть на действия Трампа. Он может давить на Путина, чтобы тот уменьшил уровень своих ультиматумов. Или может давить на Киев, мол, подписывайте, потому что у вас нет другого варианта. А вот что давит на голову Лукашенко, уж не старческий ли маразм. Разобраться с каждым разом все сложнее. То на него постоянно кто-то нападает, то втягивает войну. Самопровозглашенный президент Беларуси заявил, что президенту Украины Владимиру Зеленскому кто-то якобы дает команду втянуть Беларусь в войну. И вы знаете, им же Давид там жмет. Вот надо и нас втянуть в эту войну. Лукашенко высказался и о том, что президент Украины Владимир Зеленский озвучил оппозиционный лозунг «Живая Беларусь». По словам самопровозглашенного, Белорусы все эти годы шли по тонкому льду, но ни разу не проломили лед. Это он назвал главным достижением правительства, комментируя развитие в условиях внешних вызовов. Везде что-то. Фермеры что-то ломают, навозом забрасывают правительство. Войны идут и проще. Вооружаются. А этот маленький островок, ну, не такой уж и маленький, как я считаю, но островок мирный, заверил Лукашенко. Он обвинил, конечно же, западных политиков в том, что им давит, якобы так хочется втянуть Беларусь в войну. В этом контексте он осудил поведение лидера Украины Владимира Зеленского. Почему Володя Зеленский так обращается? Мы же нормально с ним были, в хороших отношениях. И моя маленькая семья также. Чего он вякает, чего ему не хватает? Ему дают команду, уверен Лукашенко. Нужно всячески делать все, чтобы втянуть страну в войну. Лукашенко подчеркнул, что если Беларусь втянут в войну, это тяжелая ситуация. Как заявил Лукашенко, с территории которого по команде Путина как раз-таки летели на наши головы ракеты в начале полномасштабного вторжения, если Беларусь втянут в войну, то она может не выдержать ее как государство. Делаем свое дело. Время все отстроит, время даст всем оценку, философ Лукашенко. Но нам надо выстоять. Пусть говорят, что у нас здесь диктатура, еще чего-то. Слушайте, лучше такая диктатура, как в Беларуси, чем такая демократия, как в Украине. Нам надо выдержать это, ни в коем случае нельзя шарахаться. Это заявил Лукашенко, да-да. Также он вспомнил Савазеренского новогоднем прощения относительно Беларуси. По словам Лукашенко, естественно, что страна живет. Он, правда, сказал, что скоро во всей Беларуси все эти лозунги будут произносить. Он как будто намекал, что скоро у нас будет, как в Украине. Я так подумал, услышав его, и думаю, не дай бог, добавил Лукашенко. Бог даст, а его заберет. Демократия — это когда два волка и ягненок голосуют насчет обеденного меню. Свобода — это когда хорошо вооруженный ягненок оспаривает результат такого голосования. Бенджамин Франклин. Ирина Узлова, наша программа «20 минут». Друзья, спасибо, что ждали, дождались или все же дождались и приходите к нам. Уверена, что дождусь ваших лайков и комментариев. Оставляйте их под этим видео, всегда приятно пообщаться. И, конечно же, подписки на YouTube 24 -го. Нас здесь еще больше. И нас никуда никто не втягивает. Берегите себя, верьте вооруженные силы Украины. Увидимся уже завтра и обязательно победим.